Всем привет, народ! Сегодня у нас рубрика «Гараж». Мы сегодня будем менять звезды и цепь, ведущую, ведомую, так что сейчас будем все это делать. Я это делаю в первый раз, поэтому в комментах пишите, где я накосячил и как было проще это все сделать на будущее, чтобы я знал. А пока начнем готовиться. Место для ремонта байка мне предоставил мой знакомый, хороший друг. Klaxon Pro, поэтому если кому-то надо отремонтировать машину, любые поломочки, любой сложности, то обращайтесь к нему. Ребята очень ответственные, грамотные, поэтому все вам сделают по первому классу. Поэтому Klaxon Pro, милости просим на ремонт. Здесь нет подкатов, так как это не мотоциклетный сервис. Поэтому вот использую такой подъемничек, чтобы сейчас немножко поднять мотоцикл, чтобы можно было все удобненько открутить. Итак, народ, скинули весь пластик. С каждым разом все быстрее и быстрее получается. Сейчас мы скидываем лапку и откручиваем вот эти болтики, скидываем крышку сцепления. Baby, when it comes to you, I'm all wound up. О, вот это срач. Сейчас все это надо будет делать. Оп, сори, задел камеру. Сейчас за все это дело надо будет почистить. Все это убрать. И менять. О, смотрите, как у меня сбита цепь. Точнее, звезда. Очень интересно. Ладно, сейчас все будем драить. Пока решили не чистить, сейчас скинем полностью цепь, спилим, снимем звезду ведущую, и тогда уже кёхером пройдемся и полностью все там замоем. Это главный мой помощник, точнее гуру мотоциклетного ремонта. Все подсказывает мне. Вот, поэтому сейчас скидываем заднее колесо, спиливаем цепь, снимаем ведущую звезду. И потом уже под кёхер и все моем. Так что пока планы такие. Когда сам ремонтируешь байк, оно как-то все по-другому. Прям все так с любовью идет. Не то, что ты отдал кому-то, вот он забрал, сел, поехал. А это твое, твоя девочка. Скинули колесико, сейчас фиганем цепь болгарочкой, потом все это дело помыть и потом уже собирать. Колесико мое, все, конечно, тут в таком дерьмище, в говнище. Это ты еще по Калифорнии ездишь? Мыть не перемыть, да, при условии, что тут особо ни дождей, ни грязи нету. Ну вы только посмотрите, он взял, сломал мне цепь. Ага. Потом надо будет на термоусадку сажать. Смотрите, насколько была убита звезда. Это оригинал, это она еще ни разу не менялась. Байк прошел где-то в среднем 25 тысяч майлов. Но вот такая вот история. Все, сейчас все сняли, звезды сняли, цепь срезали. Сейчас все это катим на улицу под кёркер. Все вымываем, чисто-начисто просушиваем. И собираем обратно. Катаемся уже в свое удовольствие, в настроение. Так что крутяк. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ребят. Пишите советы в комментариях, кто как бы сделал. Интересно, потому что все для меня это впервые. Обычно я байк отдавал, его чинили, я забирал. Теперь хочет уже самому поковыряться. Что я взял по запчастям? Стандартная ведущая звезда. Единственное, что я сделал, это я немножко поменял количество зубьев. Я ведущую взял чуть меньше,
ведомую чуть больше. Мне особо максимальная скорость не нужна, но я хочу немножко выиграть на ускорении. Поэтому поменял количество зубьев. Типа оригинал. Ведомая звезда у меня Vertex. Какая-то идет усиленная. И цепь у нас EK 530, тоже усиленная, черное серебро. Так что сейчас будем все ставить обратно. Сейчас все заливаем ВДшечкой, немножко отмокнет, потом смоем. Будет как с магазина все. Что, сейчас обратной последовательности. Все собираем. Что это мы сейчас мажем? Это фиксатор резьбы. Еще не закончил. Все, парни, собрали мы, поставили все звезды на место. Сейчас начинаем накидывать нашу новую цепочечку. Ну что, парни, собрали мы звезду, цепь поставили, тестанули, едет просто, шепчет, просто вот так вот, как только из магазина я выехал, как на кардане. Все, накидываем опять пластик, решетку и отдыхать. Так что всем хорошего дня.